Всем большой-большой привет! Вы на канале Лавандовый мир. Меня зовут Люба, и я рада вас приветствовать. Сегодня мы с вами будем рисовать наш бумажный домик в альбоме. Я думаю, нам надо будет с вами его как-то обозначить, и я создам отдельный плейлист с этим домиком. Напишите в комментариях, как назвать этот домик, и я так назову плейлист. В этот плейлист я добавлю две первые части от этого домика, где мы с вами рисовали кухню, а также начали рисовать гостиную. И сегодня будет третья часть видео. Мы с вами вот здесь нарисуем камин, дооформим стену. Ну, в общем, вот этот уголок столовой мы с вами наконец дооформим. Также еще нужно будет доделать вот эти шкафчики. Но это уже посмотрим. Если успеем, то сделаем. Итак, давайте начнем. Я думаю, что камин у нас будет в виде арки. Но для начала нам нужно с вами обозначить его местоположение. Для этого рисуем две вот такие полосочки. Вот так. И соединяем их между собой. Далее добавляем вертикальные две полосочки. И от них также делаем горизонтальные линии. Это у нас, так скажем, глубина нашего камина. И соединяем вот эти две части. Это получается как, знаете, как верхняя часть камина, как полочка. Здесь может что-то стоять, там, например, фоторамки, фотографии нашей куколки бумажной. Убираем лишние вот эти вот все линии, которых как бы видно быть не должно. И прорисовываем вот здесь вот такую арку. Вот так вот прорисовываем глубину. И там внутри также, я думаю, вот так надо прорисовать арку. И я хочу сделать вот этот камин также вот в такой кирпичной кладке, как мы с вами делали стену. Потому что стена у нас тоже, скорее всего, будет в кирпичной кладке. И чтобы все это красиво сочеталось, мы с вами оформим это все именно так. Выделим столешницу, вот эту верхнюю. И вот эту вот часть арки нам нужно с вами выделить, как-то сделать так, чтобы у нас это все каким-то образом все влезло. Добавили вторую вот эту линию. И теперь вокруг этой арки мы с вами будем выкладывать кирпичики вот таким вот образом. Знаете, как у замков делают такие вот выступы в виде кирпичных, больших кирпичей. Вот то же самое мы с вами сделаем здесь. А также добавим обычную горизонтальную кирпичную вкладку, чтобы наш камин, он сочетался со стеной. С другой стороны мы делаем то же самое. Добавляем кирпичную кладку и сбоку также прорисовываем кирпичики. Вот так. Вот такой у нас получается камин. Здесь мы с вами можем прорисовать языки пламя, прорисовать как бы полежки, как будто здесь лежат у нас. Вот так. Здесь можно также
выделить вот такую часть. Это как бы вот эта часть должна быть из железа. В случае, если будут попадать сюда кусочки дерева, чтобы не воспламенилось это все. В общем, часто делают возле камина вот такую платформочку из железа. Далее стена. Стену мы с вами сделаем тоже из кирпичной кладки. Я сначала вообще думала стену сделать какую-нибудь другую, ну прям каким-нибудь цветом другим, но потом я поняла, что мне все-таки хочется кирпичную кладку. Здесь как бы у нас получится на увеличение. Кирпичики будут, чем ближе к нам, тем они будут большего размера. Вот так. И теперь нам нужно прорисовать каждый кирпичик по отдельности. Прорисовываем сначала на одной полосочке кирпичики. Смотрите, чтобы кирпичики были все примерно одной величины. Теперь на другой полосочке прорисовываем кирпичики в шахматном порядке. И так по всем полосочкам нам нужно пройтись. Вот так. Вот таким образом. Я думаю, что здесь можно прорисовать подушечку для питомца. Давайте нарисуем ее в виде такой подушечки пухленькой. И здесь у нас будет спать питомец нашей куколки возле камина. Вот так. Вот так у нас с вами получилось. Теперь мы берем маркер. Вы можете брать карандаши, фломастеры, что у вас есть. Я беру тот же маркер, которым покрывала стену. И перекрываю полностью всю стену и весь камин этим цветом. За исключением вот самой арки и столешницы. Столешницу и арку я трогать не буду, потому что сделаю другого цвета. Ну, чтобы просто немножечко выделить. И вот так вот мы с вами заполняем цветом все вокруг. Делаем все аккуратненько. Здесь, если вы хотите, можно сразу нарисовать какие-нибудь картины или как будто бы здесь телевизор. Можно все эти предметы интерьера отрисовать отдельно и потом уже сверху просто на двусторонний скотч приклеивать. Таким образом у вас будут просто, так скажем, предметы интерьера мобильные, и вы сможете их переносить из одного домика в другой. Это очень удобно. Так, сейчас я перекрою всю стену и покажу вам, что у меня получилось. Так, вот что у меня получилось. И теперь мы с вами берем темно-серый цвет и этим темно-серым цветом прорисовываем вот эту вот металлическую пластину, которая у нас с вами возле камина. Прорисовываем ее, обходя дрова, и аккуратненько заполняем цветом.
заднюю часть, вот эту стенку камина мы тоже с вами прорисуем этим же цветом. Теперь столешницу я сделаю темно-коричневым. Вот таким темно-коричневым. Очень красивый цвет. И этим же темно-коричневым я выделю саму арку, вот эту. И вот эти кирпичики. Теперь обводим весь камин. Вот эту верхнюю часть столешницы я тоже покрою этим же коричневым цветом. И обводим полностью камин. И, конечно же, линию горизонта, границу между стеной и полом обязательно. И обводим каждый кирпичик по отдельности, чтобы у нас было хорошо видно кирпичную укладку как на стене, так и на самом камине. Итак, вот что у меня получилось. Я полностью закрыла всю кирпичную укладку. И теперь вот эту внутреннюю часть камина я прорисую таким темно-коричневым, но уже с таким красным оттенком. И сейчас нам с вами нужно будет раскрасить языки пламя. Для этого берем сначала красный цвет и делаем вот такие вот языки пламени. Далее берем желтый и сверху добавляем желтого цвета. Так, у меня он уже плохо пишет, поэтому я думаю, я сейчас возьму еще оранжевый. Или вот такой. Так. И раскрасить, конечно же, нам нужно сами полежки. Мы их с вами сделаем светло-коричневыми и с небольшими вкраплениями. Сначала заполняем светло-коричневым. Точнее, это такой светлый оттенок телесный. Пусть они у нас просохнут, и мы потом еще добавим сюда вкрапления уже более темным цветом. Так, теперь саму подушечку для питомца мы с вами сделаем такого фиолетового красивого цвета. Помните, мы с вами его использовали на шторках. И сейчас заполним этим же цветом подушечку для питомца. Вот так. Пока она у нас сохнет, мы с вами заполним полы цветом. Для этого берем тоже телесный цвет, правда он у меня уже совсем выцвел, потому что, видите, он немножечко стал светлее, чем был. Ну, пускай хотя бы так. Сейчас в несколько слоев я перекрою вот этим цветом полы.
И сверху пройдусь еще оранжевым, прорисую плиточку. Вот так вот. Теперь берем оранжевый. И вот этим ярко-оранжевым прорисовываем нашу плиточку. То есть как она у нас была, нам нужно с вами ее как бы продолжить. Ой, залезла чуть-чуть на подушечку. Так. Теперь берем черный цвет и черным цветом прорабатываем контуры, прорисовываем языки пламя. Прорисовываем дрова обязательно. И, конечно же, нужно ввести арочку, чтобы было хорошо видно. И сам камин. Далее добавляем элементы для нашей подушечки, которая для питомца. И обводим также по контуру. Чтобы подушечку было хорошо видно. Так, и теперь немножечко еще добавим телесного, потому что слишком большая разница в цвете. Хочется как-то ее немножечко сгладить. И вот так вот у нас получилось. Так, мне хочется еще вот здесь вот камин по верху пройтись, немножечко его выделить черным цветом, чтобы лучше было видно, чтобы он у нас выделялся, так скажем, лучше. Вот так. И вот здесь тоже можно будет сделать кармашек, в который будут вставляться там фотографии, возможно, какую-нибудь вазочку с цветами или что-нибудь еще. Сюда можно приклеить картины или телевизор или что-нибудь такое. Кстати, смотрите, тут вот у нас горшочек с цветами. Мы его тоже с вами вот так вот выделим. И вот так вот у нас с вами получилось. Вот такой уютненький камин. Здесь будет спать какой-нибудь питомец. И вот такая вот кухня. Я думаю, я на этом закончу это видео, чтобы оно не было слишком длинным. А в следующем видео мы с вами продолжим рисовать наш бумажный домик. Всем большое спасибо за внимание. Обязательно ставьте пальчики вверх. Увидимся с вами совсем скоро. Всех целую, обнимаю. Пока-пока.